Не забывайте о птицах. Для них сейчас самое трудное время, так как корм в лесу или под снегом, или уже закончился. Они целыми стаями прилетают в наши сады и приносят невероятную пользу, чистят кроны деревьев от зимующих на них паразитов. Поддержите их, устройте кормушки, покажите, что вы им рады, и они прилетели по правильному адресу. Мои яблони совсем не червивые, хотя я никогда ничем не обрабатываю от насекомых-вредителей. Так вот, может, обилие птиц – это и есть одна из слагающих успеха?